Я на сцене буду пригласить вашу синтагита. Ladies and gentlemen, please welcome Hema Malini ji. Can you please say sweet words for us? Honorable Indian Ambassador to Russia, Sri Pankaj Charanji, Sarfarazji, and all my Russian friends here, ladies and gentlemen. It's my great opportunity to be here with all of you this evening, this beautiful evening. I have been to Russia, Moscow many times, as you all know. And today, being here, it gives me immense pleasure because I am again and again seeing all of you who have given me so much love and affection. I am really overwhelmed. I don't know how to reciprocate it. The love you are showing me, I can keep coming and meet you all. Again. Господин посол, Панкаж Саран, Сарфалаз Алам, мои дорогие российские друзья, дамы и господа, для меня большая честь и возможность находиться здесь сегодня, на этом прекрасном вечере. Я уже многократно была в России, в Москве, и вы знаете, мне всегда приятно видеть то, как вы все меня принимаете, с той любовью и преданностью, которую вы мне выражаете. Я даже не знаю, как мне это все обратно вам вернуть и выразить. Единственное, что я могу сделать, это вновь и вновь приезжать в Россию. So many years back I did the film Sintagita, but at that time I did not know that it is going to have so much impact today. Today so many youngsters also come to see me, and then you are showering so much love upon me, which I don't know how to react to that in Russia. I can see that in India, but in being here in Moscow, that the same kind of love, the way you are showing, I'm very much touched. Thank you very much. Очень много лет назад я сыграла в фильме «Зита и Гита», и до сих пор сегодня я вижу то, как вы реагируете на этот фильм, и то, как молодое поколение, особенно в России, реагирует на этот фильм. Я понимаю, одно дело в Индии, но совершенно другое – это Россия, и это огромная любовь, и я вам хочу выразить ее обратно. But still, I think Sita Gita is the best for all of you, right? Я думаю, что я сыграла в более чем 200 фильмах, но я думаю, для вас самым важным и самым лучшим является Зита и Гита. Я права? That shows how popular is our Indian film, sir. И это лишний раз доказывает, насколько популярными являются наши индийские фильмы. It's all over the world, our Indian films are very, very famous, and people are able to even learn the language, Hindi. Many people speak here also, I heard. Наши фильмы очень популярны по всему миру, и именно благодаря нашим фильмам люди изучают хинди, и даже сегодня здесь я встретилась с такими людьми. The films are equally popular, famous because of all these young directors like Madhur Bhandarkar. Today's young man, he has already made 13 films
and I'm sure you all have seen them, many of them. And I really pray to God that he continue to make many more films, and many other directors we have in India who really make such wonderful films. There are so many beautiful actors that are there and actors are there. I'm sure you must be knowing everyone. So I wish they all also come to your country in Moscow and meet all of you. Я думаю, что индийские фильмы стали такими популярными благодаря таким молодым режиссерам, как Мадху. Он снял уже более 13 фильмов, и я абсолютно уверена, что вы посмотрели все эти работы. И я молюсь Богу, чтобы он снял еще больше подобных фильмов. Но у нас в Индии есть также много хороших режиссеров и прекрасных актеров. И я хочу, чтобы они все также имели возможность приехать сюда, в Москву, и с вами познакомиться. Relationship always as an artist, culturally also. I'm a dancer, as you all know. I have recently conducted a very beautiful program with Georgian artist. So I would like to take even the Russian artist to India to perform there. И таким образом, как актриса, я сохраняю прекрасные культурные отношения, но вы знаете, что я также являюсь и танцовщицей, и совсем недавно у меня был прекрасный проект с грузинскими артистами, и я бы хотела такой же проект организовать с российскими артистами и привести их в Индию. Doing this festival. This is the fourth year they are celebrating it. And this festival is going to become more and more popular because we will be bringing more films to you to show. And this will become more popular. And I'm sure you'll be bringing many more artists also every year. And you'll all enjoy our Indian films more and more. And thanks a lot to Sarfaraz for this lovely opportunity you have given to me to be here with all my lovely Russian friends. Thank you so much. Этого кинофестиваля четвертый год подряд, и я уверена, он с каждым годом станет все более и более популярным, и мы привезем вам еще больше индийских фильмов и больше индийских актеров. Я уверена, вы их полюбите. Еще раз, Сарфараз, спасибо тебе большое за то, что предоставил мне эту возможность, и спасибо всем моим российским друзьям. Церемонии зажжения индийской лампы. И пусть этот трепетный огонь олицетворяет воссоединение двух культур – Индии и России. И так же, как кинематограф разжигает в ваших сердцах самые добрые и светлые чувства. Thank you.
на сцене свое воплощение, а теперь для торжественного вручения символа нашего фестиваля русской матрешки Свинти для Iconic Face of Indian Cinema in Russia Хеме Малини мы приглашаем директора фестиваля Симу Мохан. Thank you.
originally from a city called Tver. She especially came to perform this song in front of Hemaji. Очень благодарю Алена Марьева, Алексей Петрухин.